Но мы чекаем, чтобы ну, переговоры прошли, чтобы не было перемирия, а чтобы был мир. Перемирие это временно, как бы сказать. Вот. Все хотят мир. Никто не хочет уезжать, все хотят оставаться здесь и жить здесь. Я не политик, но чтобы они договорились, и был мир. Не было стрельбы, не было ракет, не было шахет. Просто зупинитесь? Просто зупинитесь, так. Позавчера бахнуло, никак не отобразилось. Ну, бахну в моем доме. Просто, чтобы бомба У меня брат в тюрьме. Полоненный. Просто, чтобы бомба Мне уже п***. Да. Справедливый, несправедливый. А у нее тактика переговоров такая. Ну, что-то я думаю, не зайдет ли она в тупик вообще. А что тут? Тут даже разговора нету. Границы 91-го года и все. И все. Потому что ну как это? Он захотел, записал Конституции. То же самое, что мне кинокамеру забрать, у вас сказать, це мое. Отрицательно, потому что мы не верим Трампу. Я, я лично не верю, что он может что-то сделать. Он действует у, целя, у своих целях корыстных. Вот И с Путиным он так разговаривает, как будто это его родной брат. Он наоборот участил эти э, обстрелы. Вот, нам же тут в Доброполе была более-менее жизнь, а сейчас нам тут жизнь не дают. Вот обстрелы за обстрелами. Ну, конечно, чтобы Украина не потеряла своей территории, они должны снабдить нас всем необходимым оружием и снарядами к нему. Вот. Тогда, чтобы, если он сбрешит и на этот раз, этот Путин, то чтобы нас и нападет на нас заново после договора этого о мире, вот, чтобы нас было чем защищаться. Вы же знаете, что у нас здесь весело. І знаєте наш контингент. Ми всі ждемо А, Всі кажуть, що мир має бути справедливим, який би він був. Що таке справедливість на вашу mm -hmm. думку? А на вашу. Ну. Ну. Кожного своя справедливість, ми тому і цікавимось вашою. Я взагалі сумніваюся, що в нас существует. Та ніяк не відобразилася. Як гепали, так і гепають. Я їзджу в Мирноград. Допомагаю людям там, волонтерів трошки. Як літали дрони, так і літають. Як прилітає артилерія туди, так і прилітала. Ну, нічого не помінялося абсолютно. Навіть стало ще трошки тільки хуже. Просто хай перестануть стріляти, хай остануть так, як є, воно зараз, бо щоб люди не гибли.